Шекспир. Монолог Гамлета. О, если б вы души моей оковы, ты крепко сплоченный состав костей, не спал росой, туманом испарился. И если б ты, судья земли и неба, не запретил греха самоубийства, о, Боже мой, великий Боже, как мелко, пусто, плоско и ничтожно в глазах моих житье на этом свете. Презренный мир, ты опустелый сад, заросший дикими негодными травами. 2 месяца, нет, даже и не 2, как умер он, такой монарх великий, Гиперион в сравнении с тем сатиром, так пламенно мою любивший мать, что ветра вольному течению не позволял лица ее коснуться. Земля и небо страшно вспомнить. Она ему была так предана, ее любовь, казалось нам, росла со счастьем любви, и через месяц, покинь меня, воспоминания сила, ничтожество, вот, женщины, вам имя. 1 короткий, быстротечный месяц, и башмаков еще не износила, в которых шла в слезах, как Ниобея, за бедным прахом моего отца. О небо, зверь без разума и слова грустил бы доли, супруга дяди, супруга брата моего отца, но он похож на Гамлета-монарха, как я на Геркулеса. Через месяц еще следы ее притворных слез в очах заплаканных так ясно видны, жена другого. О, гнусная поспешность, так быстро пасть в кровосмешенье ложе, тут нет добра и быть его не может. Скорби, душа, уста должны молчать.